О а чем проблема? Ну ни в чем я не хочу, чтобы мою физиономию восстановили. Okay. А что? А есть старшие палатки? Сейчас покажу. А, Мы... Ну, я тут. Не, ну, я на нем еще не раз ела. Вот я рядом там, там за барикадом. И что? Первая палатка слева. Там, где елочки стоят. Ну, как бы я тоже могу для любой... Сейчас, ты... Про, бо, mm вся -hmm. информация не питает. Комитет, но на территории уже лайны проходите, пожалуйста. Там у нас дежурный Доброго дня. Вот наш быт. Знакомьтесь. Да, все 46 человек, мы из Артемовска. Вы давно тут? Четвертый день. Четвертый день. Так. Ну, вот у ну, нас да. сейчас пришло трошечки. Ну, я не знаю, как бы голод, и батичок, так и двери за собой не закрыли, поэтому да. Ну, хлопцы шишлы я пошел. А так, в принципе, мне нормально. Заболевших нет. Все чувствуют себя хорошо. Только люди с бани приходят. Баня ты что, так тут... да, у вас? Нет, баня в городе, естественно. То есть люди целенаправленно сегодня на помывочку искупали, все приехали. вы тут стоять, Акция я бесс -бессрочная. не могу сказать. А акция бессрочно, будем стоять, ну, Люди, допустим, не все тут, э, ну, как на Майдане, насколько я так понимаю, там люди приехали и они сидят до конца. Мы не можем такое организовать нашим людям, потому что ну, люди приезжают все как хотят. Они приходят в областные ячейки подерет, в региональные. И они приезжают, и кто может на два дня, кто на три дня, кто там больше людей. Потому что все люди ну, на, на работу надо. Как бы, идет взаимозаменяемость. Так, да, так сложилось, что на западной Украине у них немного ну, больших предприятий, ну так мягко говоря, да? А у нас ну, много. И если ну, мы не можем не выйти на работу. То... Вот на выходные чуть больше людей будет. На понедельник на людей идет больше. А, окей. А, люди идут за экусидею сюда. Конечно, приходят за вопрос. Что а, ну, вони ведь стоит сами тут? Э, Может? Позицию президента и уряда. Э, в первую очередь для того, чтобы э, граждане Украины и другие, ну и вообще мира, как бы, узнали, что у, есть не только Майдан, есть и позиция, которая поддерживает тоже президента. Что, чтобы президент знал, что на, у него тоже есть на кого можно ну, положиться. Mm -hmm. Вот, вот пришли, чтобы мы пришли в Европу цивилизованным путем. Вот посмотрите, на здание вокруг нас, вот есть ни одной ни надписи, как бы, ну, без агрессии, без... Вот мы пытались два э, дня назад с Святого сделать э, живую цепь. Вроде как бы договорились уже с Майданом, евро Евромайданом, mm -hmm. так называемый Евромайдан, потому что у нас тоже Евромайдан. Мы же тоже за Евро, мы ж, э, э, как бы договорились, но они почему-то не пришли. Когда мы к ним пришли уже ну, с подарками, они с трубами выходили. Ну, тоже как бы не очень ну, так. Да, и... целенаправленно да. люди собрались Хот... со всего городка мы вышли протянуть выстроили цепочку взяли за руки чтобы протянуть им руку дружбы пришли с подарками день святого ну, николая страна, поздравить да. нас просто куда не пустили мы кричали схиты закид разом нам кричали банду эй поэтому... Вот, статей. вот вот. Ага. Разу Разу вот он со вчерашнего вечера работает а. я до вчерашнего

Майданом, но мы не против никого, мы за У нас майдан нет, нет площадь единения. За все это время прошло около полумиллиона человек. Это как минимум, потому что люди меняются, что я хочу говорить, люди меняются. Люди приходят, приезжают всеми, приезжают всеми виду разные потоки людей. Живут около 5-6 тысяч человек. Да. Mm -hmm. Они живут тут да? да десь, здесь, а... здесь живут. И большое количество людей живут и вокруг. Кто-то на квартире, кто-то где-то в студенческих то городках, кто-то в автобусах, кто-то кто в машинах. Ну, то есть каждый по-разному. здесь была. Вы знаете, было сначала грещевая каша и тушенка вот несколько дней подряд. Потом мы выровняли, выровняли меню. И был и суп Харчо, и авто гороны, ну, то есть разнообразие появился, ассортимент, разнообразный ассортимент появился, и лимоны, и витамины, ну, то есть потихонечку, потихонечку мы как бы набираем, наращиваем обороты, для того, чтобы людям было все больше и больше удобно и комфортно жить. Первое, я хочу Почему? поздравить всех вас, дорогие киевляне, гости столицы. А сегодня у нас гостей очень много и пожелать в это смутное время мира благополучия и хочу от себя лично от нашего штаба от всех людей которые на площади единения передать вам кусочек частицу тепла частицу добра и частицу любви любите друг друга терпите друг друга умейте договариваться друг с другом и больше всего я хочу пожелать всем мира чтобы все мы разошлись по домам и встречали свои Рождество Христова в своих семьях, в своих домах, в уютных, теплых, красивых, со своими детьми, женами, отцами, матерями.